волосах серебряные нити, ясный взгляд из-под прикрытых век. Пожилой, ну что вы, посмотрите, умудренный жизни человек. В этот день, октябрьский радушный, вспомните людей подченных лет. Возраст, он ведь виден лишь снаружи, а в душе все тот же яркий свет. Две бабушки на лавочке сидели на пригорке, рассказывали бабушке, у нас одни пятерки. Друг друга поздравляли, друг другу жали руки, хотя экзамен знали не бабушки, а внуки. Если вдруг придется туго, друг спасет от разных бед. Очень я похожа на друга, потому что друг мой дед. С дедом мы по воскресеньям держим курс на стадион. Я люблю пломбир с вареньем, а мультфильмы любит он. Дождливая погодка, и тротуар блестит. У бабушки походка как будто бы летит. А бабушке-то нашей 60 нет. И глаз чуть-чуть подкрашенных, такой лучистый свет. Дождливая погодка, и капельки свежи. У бабушки походка, попробуй удержи. Мой дедушка волшебник. Вы поглядите сами. Читает он газету с закрытыми глазами. Потом кричит, как тигр, когда ложится спать. Товарища для игр такого поискать. Со мной бабушка моя. И знаешь, главный в доме я. Шкафы мне можно открывать, цветы кефиром поливать, играть подушку в футбол, не полотенцем чистить пол. Могу я есть руками торт, нарочно хлопать дверью. Но с мамой это не пройдет, я уже проверю. Краны, спутники и пушки разбросала по углам. Дед приносит мне игрушки, а играет в них он сам. Батальоном оловянным дед командует вперед и ведет к далеким странам наш бумажный пароход. С дедом мы купили лыжи, на снегу они скрипят. Плетусь я за дедом следом на виду у всех ребят. Не могу понять, я все же удивление не тая. Кто из нас двоих моложе, то ли дед мой, то ли я? Я к деду мчусь на выходные, скучаю по нему. И все дела мужские с ним разделить хочу. Его возьму я опыт, хозяйничать начну. Как раньше по старинке, спасибо я скажу. Мы с бабулей очень дружим, мы друг другу помогаем. Мне она готовит ужин, для нее я все съедаю. Я ее вожу за ручку, не всегда поймет прохожий. То ли бабушка мне внучка, то ли я ребенок все же. Он славный и любимый, мужчина хоть куда. В его глазах лукавый, огонь горит всегда. Спасибо, что на свете такое счастье есть. К нему спешим приехать, сказать: дедуль, мы здесь. Желаю, чтобы каждый миг бы полней жизнью любил, хороших фильмов, светлых книг и теплых снов не повторил. Пусть многие окружат любовью, и будет у вас много здоровья.